выбирает человек камин, он может и декор какой-то, то есть установка, или как вот, допустим, это все происходит? Выбирая каминную топку, вы подбираете ее под какой-то определенный ваш дизайн квартиры или дома. Соответственно, дальнейшее обрамление, так называемое порталом, требует тоже подборку той середины сердцевины, которую вы выбрали. Соответственно, мы опираемся на размеры камина, у нас автоматически получаются размеры портала. Если у нас маленькая сердцевинка, у нас будут маленькие портальчики. Вот выбирая маленький камин, то есть мы получаем более скромные габариты портала. Если же мы будем выбирать большие камины размером, соответственно, у нас автоматически увеличиваются размеры портала. В нашем магазине представлены камины из природного камня. Это мрамор, в основном используется. Можно комбинировать с травертином, то есть это тот же мрамор, только молодой, менее дозревшая порода, или гранит. Ну, гранит это уже, скажем так, та порода, которая минимум используется, более для столешниц. Ну, не все сегодня могут себе позволить мрамор, поэтому где-то люди комбинируют и с гранитом. Используем тоже какие-то части мозаики, то есть это могут быть рамки вокруг камина, это может быть короб, который там, или нишка, где дровничка. То есть это дизайн вы делаете, ну вот как человек, допустим, сфотографировал место, а вы... Да, то есть вы можете прийти к нам в салон и начиная просто от листка, на котором покажете размер стены и планируемый, допустим, размеры вашего помещения и место, где вы хотите расположить камин, мы это можем воплотить в идею, уже вам придумать согласно ваших запросов, размера, функциональности, выбора интерьера, там, соответственно, дизайна камина и прорисовать, предложить вам эскизное решение. От 2 до 3 вариантов. Вы, опираясь на это эскизное решение, будете видеть конечный результат того, что мы можем получить в итоге. Это удобно с точки зрения заказчика. Он видит конечный результат, что там будет. И вот четко 100%, следуя пошагово, мы начинаем выполнять камин. Бывает и такое, что человек уже изначально, купив или электрокамин, или чугунную топку, просит только сделать ему дальнейшую отделку портала. Соответственно, выбирает просто цветовую гамму камня, которая представлена у нас в магазине. Опять-таки, не требует дизайна проекта этого камина. Если, допустим, уже изначально дизайнер, прорисовывая комнату, там, давал какую-то модель, мы опираемся на то, что прорисовано. Если же у человека есть потребность на что-то индивидуальное, мы предлагаем какой-то индивидуальный свой эскиз. И по договоренности приступаем к его выполнению. То есть мы не отправляем заказчиков, если что-то куплено не у нас, мы не будем этого доделывать. То есть любые запросы, какие-то маленькие декор-элементы, как просто портал, или даже просто человеку нужен какой-то аксессуар к камину, как на подарок, или как какую-то вещь, которая требует обязательного ухода за ним, тогда это все здесь представлено, вы можете посмотреть. В нашем салоне представлены в сердцевинке в каминных порталах только электро. Чугунные топки, так как они требуют дальнейшей отделки, правильного монтажа, то есть они стоят отдельно, продаются отдельно, вы можете подобрать отдельно чугунную топку и, соответственно, уже опять, согласно ее размерам, придумать вам камин. Чугунная топка – это живой огонь. Чугунная топка – это уже живой огонь.